Приветствую всех. Такова проблема появилась. Появился свист, похожий на свист роликов, свист ремня. Думал, как раз пришла замена менять ролики, ремни, помпу. Все это заменил, свист не пропал, а именно свист идет от 1500 до 2000, 200. Причем, если стоять на месте газовать, он пропадает. Невозможно ни послушать, ни записать. Именно появляется в ходу. Характерный как раз на проскальзывание ремня, либо ролик. Оказалось, этот свист появляется от носика патрубка к холостому ходу. Внимательно смотрите. Этот патрубок, появляется трещинка, как у меня. Сейчас покажу. Вот он, патрубок. Носик, который идет на холостой ход. Вот она, трещина. Соответственно, подсос воздуха, повышенный расход. И не поверите, она свистит. Итак, разобрал впуск. Вот она, наш патрубок оригинальный. Уже старый. Отодвигал носик, он вообще оторвался. Еще трещины были. Вот он идет. Также заказал новый, тоже оригинал. Цена 1720. И уже видно по резине, эластичный. Спокойно меняем, устраняем проблему, радуемся поездке. Собираем все в обратном порядке. Соединяем стыки, чтобы нигде не было подсоса воздуха. Всем спасибо за просмотр. Пока.